Ну, что можно купить в Сочи за 21,5 миллиона рублей? Я дом имею в виду, не квартиры. Квартиры, конечно, продаются. И я вам хочу сказать, что уже кое-что можно. У нас довольно сильно рынок просел, и цены стали вполне уже себе адекватными. Я сейчас покажу вам ролик. Это не мой ролик, не я его снимал другой риэлтор. Ну, неважно. Хорошее предложение в коттеджном поселке. Посмотрите, я думаю, вполне можно задуматься о покупке недвижимости сейчас у нас, потому что выбор очень богатый. И цены, цены приятно удивляют, так мягко говоря. Пишите в телегу, звоните, ставьте плюсики, я сниму обзор, если что, съезжу туда и отвечу на все ваши вопросы.